Икон Соболя нашел. Опять второго. Ладно, сейчас пойдем. Соболя загнал. Сейчас добывать будем. Давай, попробуем. Подожди, Дэн, подожди. Марта! Палкой, блядь, на палку подлиннее, ну. Уезжаем с Денисом домой. Наступили морозы. Сегодня минус 25, вчера минус 5 было. Походили, ни одного лосиного следа не встретили. Прошли 8 километров, ни одного лосиного следа не пересекли. Куда-то сместились лоси. Юкон облаял двух соболишек добыли. Ну и вот, сейчас на ближайшие 10 дней большие сильные морозы. Ну как сильные, до 30 градусов. Ну в избушке делать нечего, в лесу. Вот поэтому поехали домой. Будем ждать непогоду. Как будет непогода, опять поедем в лес. Нельзя Икон броситься в самки, чтобы его забрать. Деловой. Ай, Хрустик, молодец.